Итак, опять же повторяюсь это чернобили футбольный клуб заря. Они сегодня играют против Александрии в городе Александрия. Супер потім! За Україні! У кожного своя думка, але ж як хлопці кажуть, горлянки теж не вічні. Тобто це був футбольний клуб Зоря, Слуганська, вийдемо сповнені. Ми любимо, ми любимо тебе. Будьте с нами, оставайтесь с нами. Сейчас посмотрим. Походу это должен быть гол. Посмотрим розыгрыш углового. В исполнении Александрии. Гол это был очередной угловой удар. И теперь только с другой стороны. Арбитр добавил две минуты добав... дополнительных. Конец будет первого тайма. А еще один уголовой. jovem futebolista. Olha só, надо бывает микрофон так так он включен, это прямая трансляция идет. Это мало того, что это прямая трансляция идет. Понимаете? Мало всего, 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 чего вы говорили. Да, потом можно послушать, в самом деле. Две минуты. Мужики, а можно к вам одну просьбу? Видите, как к вам так обращаются. А можете, вот когда вот пиво покупаете, бутылках снимать рекламу. Ну, вот, чтобы не рекламировать. То есть я не против того, что употребляете. Понял, понял. Понимаете, просто... Ну, чтобы дети как минимум не обращали внимания, да. Пожалуйста, пожалуйста. Мужики, ну, просьба такая. Нет, за границей такие. Да, да, так оно да. и все, да. У нас <laughs> немного не так. Ну, надо, надо начинать просто с тебя. Все правильно. Вот и все. Правильно. Удачи. Итак, это перерыв. Мы будем с вами, оставайтесь с нами. Всегда для вас правдивой новости, прямой трансляции. Без никаких вырезок, без никакой цензуры. Прямая мова и только прямая мова. Оставайтесь а с нами, присоединяйтесь к нам в фейсбуке сотня, сотня», э, на сотня, Аналитична сотня. На ютуб-каналах Миша Потапов, Провокатор и Подолодин ТВ. И так для вас работал сегодня Миша Потапов.